Актерам надо быть честным, потому что надо честно существовать на сцене. В жизни можно лгать, и нужно, и прикидываться. Но сцена — это как раз то место, где, слава Богу, можно быть самим собой. Не надо ни притворяться, ничего из себя изображать. Просто быть своим персонажем. Вот и все. Ну, самим в предлагаемых обстоятельствах персонажа. И все. И где эта мера, как вы понимаете, честны вы или нет? А это есть такой лакмусовая бумажка, как зритель. Если ты его обманываешь, он это чувствует. А лучше всего это дети зрители. Потому что взрослые могут опять же слукавить, могут из уважения тихонечко. А вот с детками классно работать. Они не будут. Если ты их обманываешь, если ты, дядя, притворяешься на сцене, все, они своими делами, им это неинтересно. Вот проверка, честен ты на сцене или нет. Надо на детей играть. Есть персонаж, написанный драматургом, назовем, скажем так, да? Но у него свой персонаж. А мой — это мой персонаж. Более того, у каждого зрителя, смотрящего меня, тоже будет разный, потому что, в конце концов, театр даже происходит не на сцене, а в голове у зрителя. Потому что разные зрители увидят по-разному. И прочтение будет... Яркий пример, пожалуйста, вот сейчас играли в Эдинбурге Бродского, Стейшн Бродский. Сложная структура такая. Но, тем не менее, мои хорошие знакомые приходили, люди, не то что, тоже театралы, не с кем общались, ни одного одинакового прочтения не было. Ни одного. Оно все близко, но каждый по-своему это видел. Ну, там такой очень образный театр, образная структура спектакля. Там нету такой вот бытовая драма, вот у Островской все написано, все понятно. Нет, там очень все поэзия, вот, ну и так далее. Пожалуйста, вот. Сколько зрителей, столько спектаклей. Если я в данный момент над ролями, там, над чем-то не работаю, да, ну, наверное, что-то интересное отмечу себе, там, да, но я не запишу это, там, нет, хоть может это и плохо, вот, но вот, находясь, допустим, уже в процессе репетиционного, вот, пожалуйста, сейчас работаем над Булгаковым. И я стою на платформе и вижу на противоположной платформе, поезд ожидая, метро. Странный человек, очень странно как-то делает руками. Вот это своеобразный тик. Но как-то, но я это отмечаю, но не для себя. Я это говорю нашему актеру, который играет Швондера, потому что Швондер, он после контузии, все такое. И некий тик, ну не такой вот, а вот, то есть мне привиделось, что вот, хорошая деталь для Швондера, как показать какую-то контузию гражданской войны. Вот через какую-то вот странность, привычка какая-то вот. Ну, вот. Ну, когда ты уже как бы беременна этой ролью, да, спектаклем даже, я бы сказал, ты вольно или невольно, у тебя это уже все нарабатывает на тебя. Ты уже разговариваешь этими репликами, отвечаешь этими репликами. В жизни все используешь. Вот сегодня Паша Руднев пишет, что вот отопительного сезона нету, почему у меня вся семья болеет, это за что мы боролись, на то и напоролись. Я ему тут же отвечаю, что говорю, голубчик, Бог с ним, с отоплением, пусть, раз социальная революция, топить не надо. Ну, я понимаю, что это Преображенский достает свою фразу. Когда персонаж настолько в тебе есть, что ты можешь на сцене отстраниться и наблюдать за собой, что он делает, и не ожидать. Он будет такое вытворять, не нарушая ни мизансцену, в точку, ни реплик. Внутри, по нюансам, вдруг Лир вот так повел. Или Преображенский вдруг вот так повел. И правильно, я просто балдею от него, потому что я смотрю, моим телом он работает, сука, да? Но это он. Вот это класс. Это у меня произошло как-то в ТЮЗе давно. Лабовна я играл, такая пьеса была про лист там. И у меня было первый раз такой, потом я этот кайф ловил часто и часто.
Но потом уже я вычитал это у Михаила Чехова. У него тоже такое было. Это шизофрения. То есть это, Спасибо. значит ли это, что актер уже роль его ведет? Да, да, именно. Вот это самый кайф, когда ты уже так, это еще ремесло здесь заложено, то есть у тебя все должно быть так четко срепетировано, где реквизитик лежит, где в свет, чтобы ты об этом не думал. Ну, как машину ведешь уже на автомате, а можешь все что угодно делать, да? Когда об этом уже не думаешь, тогда ты даешь волю этому персонажу, волю персонажу. Он не нарушит мизансцены, он слова не нарушит. Но по внутренним пристройкам он может быть неожиданным. Вот это здоровское. В ТЮЗе, наверное, работал. Да, в ТЮЗе работал тогда. Да, потом перешел в театр Белорусской армии. После смерти Андрея Федоровича Андросика. Меня уже выгоняли, пытались выгнать из ТЮЗа, выжить. Потому что мы там тоже сражались, пока жив был Андросик. Мы там с коррупцией, с воровством, внутри театра мы пытались. Вот. И потом, значит, меня все-таки выжили, я посудился с театром, они там сделали подлог расписания, типа я не явился. Ну, там просто друзья мои, в гримерке сидим вместе, бухали вместе, там роли вместе играли. Завтра суд. Мне звонит Ваня и говорит: Олег, там новый главный режиссер уже назначен, завтра суд. Олег, скажи мне, что делать. Наталья Олеговна, это режиссер, которая потом пришла, вызвала меня в кабинет и сказала: Ваня, завтра на суде, если ты скажешь, что Олег был на той репетиции, ну, которую они делают вид, что я на нее не пришел, да, а он в общаге жил, там у него квартирный вопрос, естественно, ну, как у Булгакова, всех квартирный вопрос портит. Тебе мало не покажется. Что мне делать? Я говорю: Ваня, позвони Господу Богу, спроси, что тебе делать. Что ты мне звонишь? И на завтра суд, ну, там не все ребята из-за меня, этот идет, помрешка наша Татьяна пришла, пятнами покрывается, потому что вот так вот, ну, обманывает, врет, да, его не было. Я говорю: как я мог не быть, если вводили человека, а я один исполнитель этой роли? Как я мог не быть? Кто партнерам реплики давал? Вводили другого человека, ну, другого персонажа. Сцена со мной, я один исполнитель. Блюм. Спектакль «Маленький лорд фон Плерой». Текст из-за кулис помреж подсказывал. Подали на апелляцию, но я знал, что мы не выиграем этот суд. Подали на апелляцию, но мне было важно создать претендент, чтобы артисты за свои права сражались, а не вот об них ноги вытирали. Вот так вот, пошел, ушел, это самое. Ну вот и все. То есть вас предали коллеги? Ну, как предали? Нет, я потом подходил, то есть я их потом даже, вот у Ваньки этот, а кто-то там, я потом говорю: как ты так? Ну, там какие-то бумаги были подписаны. Понимаешь, там двое детей. Понимаю, ну понимаю. Вот, а ты говоришь характер, хороший человек, плохой. У них ситуации другие, у них разные ситуации. Все. Ну, как и в жизни не без подлости, да, это же, собственно, модель того же мира, театр просто в уменьшенном. Ну и немножко все это, конечно, из-за того, что... Да, еще к вопросу, ты спрашивал выше, актеры. Ну, во-первых, это амбиции, самолюбие, нарциссизм, это все тоже сюда. Ну, к прелестям нашей, кто идет в эту профессию. Вот, самолюбование. Это. Поэтому... Но дело в том, что... Я сейчас не буду, что-то я это наблюдал за людьми, но они не становились хорошими актерами. Да, они могли иметь звание, они могли иметь роли хорошие, но они их паршиво играли. Но роли имели, потому что прогибались, лизали где надо или что-то еще. Это не без этого. Но это не значит, что стать хорошим актером. Роль в кино получить, но я понимаю, за этим хоть бабло какое-то стоит. В театре-то денег-то никто не получает. Это же так, альтруизм можно назвать, за эти копейки работать. В театре, там в кино хоть деньги, ну за это можно там и прогнуться, наверное. А там получилось, я нормально работал в театре армии белорусском, это Алексей Ануфриевич Дударев, с Мариной Дударевой они его создали в помещении Дома офицеров.
Как-то мы 2 года работали, я уже работал в свободном театре, ну как, со свободным мы были с 5-го года. Я уезжал на гастроли за границей, как-то все было нормально, отпускали, ну потому что там не такой большой объем работы был. Вот, не в ущерб театральной деятельности в Театре Белорусской армии. Но потом, как потом выяснилось, это все-таки уже комитет ГБ, они дали установку, что нам мы уже были понятны, в свободный театр мы уже были там мозолем у власти. Вот. И как-то в одну из очередных поездок, когда мне надо было куда-то уехать, мне директорша наша Светлана говорит, что вот не пусти. Хотя там ничего нету, простой. Я говорю, почему? Ну вот все, какие-то, в общем, какой-то ставил лимит, исчерпал каких-то дней, я не, в общем, я говорю, короче так, Света, я не могу туда не ехать, поэтому давай мне бумагу, я пишу заявление об уходе. Она этого и ждала. На, она сказала. А бумага уже лежала. Все, я написал бумагу об уходе и все. А это и было. Но у меня до этого уже были конфликты. Это был, наверное, 6-й год, 7-й. Дело в том, что в 6-м, когда были выборы Лукашенко, а мы в Театре армии, у нас была программа чтения стихов, по воинским частям ездили и читали стихи. Замечательные. Я с удовольствием читал, делал какие-то стихи. Но началась эта гонка предвыборная, и, значит, тут вдруг Дударев заявляет, что, значит, мы сейчас там транспарант голосуем за Лукашенко. Я говорю, Ануфрич, ты ж какой, ты ж, я не... Это твоя работа. Я говорю, во, моя работа, стихи пацанам читать, которые из окоп вылезли и спят в этом самом, в клубе. Мне вот это моя работа. А извини меня, за какого президента кто будет голосовать? Это у нас Конституцию никто как бы не отменял, хотя бы формально никто не отменял. И он говорит, это... Я говорю, значит так, если какой-нибудь знак, хоть будет намек на это, или твое какое, или что-то выступление, что мы, значит, в поддержку, мне микрофон не надо, я своей глоткой накрою все, я такое скажу в зале, блин. Ладно. Я стал ездить, чтобы где-то прогулы не ставили, помогал разгружать декорацию, но на сцену я не выходил. Я считаю, уже сразу после Чехова, которого мы сыграли, по-моему, в позапрошлом году, первый раз зимой, вот я тогда увидел, что все, первый русскоязычный театр в Лондоне за всю историю этого острова есть. Ну, более того, Влада успела сейчас замуж выйти, все равно не бросила. Так что все будет окей. Вот. После этого, значит, играем Чехова, потом делаем, по-моему, Фигаро играем, Хамелеон. Потом делаем шикарный, считаю, спектакль «Маленький принц», Авликули ставил. Шикарный спектакль. Художник Ирина Глузман. И потом, Бродского, это Костина Каменского отдельный проект. Боже, может, что-то пропустил. Да, и вот сейчас это самое, Булгаков, да, было параллельно, там другая компания, меня пригласили, англоязычные люди, они видели меня в Чехове и позвали. Они делали по Алексеевич, Чернобыльская молитва. Вот, и там я тоже играл. И мы вообще шикарный сет, 10 спектаклей, там Джек-театр, что-то ли, не помню. Ну, маленький зал, там 50 человек. Но это хорошо, когда много спектаклей. Вот как бы нюансы лондонской. Помещения дорогие, своего нету, все берется в аренду. Вот мы 4 спектакля поставили сыграть. Ну ты только разогнался. Все, до свидания. Только вот набрать вот 7-10 спектаклей, вот это класс. Когда ты уже все сориентируешь, вот тогда ты персонажа можешь отпустить, когда ты в этой сцене уже знаешь, где что, где какой гвоздик торчит, где ты занозу можешь словить на сцене. Вот тогда да. А вот мы только что закончили первый черновой прогон. Собачье сердце. Почти последние слова. Мои в Преображенскую это точно последние в спектакле.
Я хотел его обратить в человека, ну вот попробовал, он заговорил и стал обращаться назад. Атовизм. Атовизм. Ну, обратный процесс. То есть совок остался там. Там совок остался. Вот здесь, в головах. Разруха не в клозетах, а в головах. Тут-то ёршиком ничего не прочистили. Там как было дерьма говна насовано, так оно и осталось. Вот здесь надо работать, вот с этим. С мозгом надо. А там, как телевидение, они же выиграли эту информационную, я считаю, войну россияне по украинскому вопросу. Они так активизировались. Конечно, можно любому голову задурить. И это не очень и их вина. Я вспоминаю себя в армию, когда я пришел. Я в Подмосковье служил, из Беларуси призывался. Ну, Советский Союз был. Я рассказывал, диссидент, 7 класс, все, диссидент. Я пришел в армию, ракетные войска, учебка, политзанятия. Я через 5-6 дней думаю, блядь, понимаю, как мы американцами окружены, как тут, блядь, полетят, сейчас все надо. Потом как-нибудь перерыв куда-нибудь в лес выйдешь за черничкой, думаю, блядь, Олег, ты что, вообще, у тебя крыша вообще, как ты голову теряешь? Обработка идет, тебя накручивают, и что, а куда ты денешься? Мы же люди. Человек же это животное такое, что, ну, это априори. Априори человек стремится к дерьму, ну, к худшему, к слабости. Но это же проще. Мозг же он так устроен, что он ищет лазейки. Он ленив. Он самый ленивый орган, мозг. И он все будет делать, чтобы, если дать волюшку, то неизвестно, какие монстры из нас повылазят. Зверье повылазит. То есть даже наше поведение, наш уровень культурный, это все привносное, это все воспитание, это все желание, это все процесс, это работа. А нормальное состояние – это лежать, ни хрена не делать, только трахаться, размножаться, жрать, испражняться. Ну вот это нормально. Это самое лучшее вообще, что может быть. Мозг в релаксе, и все. Ну так человек устроен, а что делать? Так, физиология такая. Поэтому никогда не, как говорит Преображенский, выход есть. Городовой, поставить городового каждому человеку и заставить этого городового умерить вокальные порывы наших граждан. Вот! Фашистская Германия. Вывели, блин, расстреляли безбилетников. Порядок. Вот единственный способ. А то что вот эти британцы? Бумаги бросают, окурки, все, не пройти, в автобус не влезть, гадят. В это, где, в Сингапуре или где? Полицейский стрелял на поражение, если бычок бросал. На поражение. Там идеальный порядок. Это было еще в 80-х годах, только недавно отменили.